Дорогие друзья, вы на канале Мультик Детям. Продолжаем играть в игру Том за золотом. Ну что, у нас сейчас выбран Джинджер. Побежали. Так, самолетики у нас тут. Перепрыгиваем. Отлично, шлем. Ну, сейчас соберем золото. Построим домик. О, отлично, самолет. Заработали денежек. Так. Шлем кончился. Ага, вот у нас. Сейчас мы его поймаем. Побежали дальше. Самолетики летают. Так, собираем золото. Отлично. Спустимся в лес. Так, тут уже сундучок мы поймали. Анжели сходим в гости? Не, возьмем множество очков. Заработаем деньжат. Сбегаем на автостраду. Так. О, мы чуть не сбили. Опять ударили, да что такое? О, сундук. В лес не побежим. На такой скорости мы, скорее всего, там разобьемся.
Так, мои нелюбимые грузовики растащили. Так. Спускаться мы туда не будем. Так. Так, ну что, тут уже на такой скорости трудно собирать что-то. Новый рекорд поставили. О! Все, не успел. Так, что мы построим? Домик построим. Отлично. Давай, вперед. Так, собрали здесь бревна. Ох, тумбы. О, отлично, выбежали. Сбегаем на пляж. Ага, вот ты где. Ну, этот колокольчик пропустили. Ладно. Оп, магнит. Это хорошо. Сбегаем в лес. Ого, сколько самолетов. О, все. Ну-ка, стартанем еще разок. О, сейчас соберем деньжат. Так, что-то у нас заелось только. Ага, вот ты где. Блять. Вот, взяли шлем. Шлем хорошо на большой скорости. Там, когда врезаешься, он тебя спасет. Но здесь еще нормально. Если шлем не пригодился. Так, магнит. О, самолет. Внизу шлем был. А, ну
наш магнит кончился. Угу. Так, уже началась неинтересная скорость. Нет. Ой. Так, выбежали. Так, мы сбегаем в пустыню. Так. Магнит. Да, что у нас дальше? Автобусы. Так. Ага, вот наш воришка. Так, опять елочка. Наш магнит упустили. А, самолет пропустили, жалко. О, магнитик. О, шлем возьмем. Может пригодится. Колокольчики. Так. Все на такой скорости мы где-то сейчас поймаем столб. Так. Ага. Ого. Как мы уже прыгаем далеко. Опять рекорд установили какой-то. Не знаю для чего вообще тут. Если тут золото больше вес имеет. Ну, запустили бы в туннель. Там бы разбились. Не, на такой скорости в туннель мы не пойдем.
О, все. Дорогие друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, смотрите наши следующие видео. До скорых встреч!